И всем привет, с вами я Флэю, и у нас сегодня будет вторая часть выживания в Майнкрафте Pocket Edition. В прошлой серии мы сделали такой небольшой домик, сделали огород, и в этой части я пообещал, что мы будем делать мост для рыбалки. Ночью мы найдем пауков, и убьем их, и сделаем удочку с луком. Пожалуй, попробуем это все сделать. Как видно, сейчас выспался, будем ждать ночи, пока будет идти ночь. Еще до ночи далеко, будем делать второй этаж на этом доме. Так что берите с собой вкусняшки, обязательно подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Это не важно, но это нормально, это мотивация. И всем приятного просмотра. Так, пожалуй, начнем. Ну что, пацаны, братулечки, спасибо вам за 80 подписчиков. Это нормальный прорыв такой, для начала. Год снимания, 80 подписчиков, это для начала неплохо. Это не 100к в год, это не то, это не то. Нормально для начала, это нормально. Потом будет побольше. Это, конечно же, нужно будет нормально мне снимать. И, конечно же, чтобы я снимал хорошее видео, нужна хорошая мотивация. А мотивация — это подписочка на каналчик. И, конечно же, лайкос. Короче, пухнылите. Да, будем делать наш второй туш. Он будет небольшим. Но второй этаж у нас будет... У нас еще будет и склад на улице. Это, нормально. Так. Скелет. И он, как говорится, не горит, потому что под дерьмом. Логически, да, но, конечно, придется ему помочь умереть. О, стрела выпала, и лук выпал. Офигенно, я даже ничего не делал, и мне выпал лук. Я даже ничего не делал, это, везение нормально, неплохо вообще, хорошо. Нормально, неплохо для начала. Пожалуй, что я хотел сделать, это, конечно, нарубить дров. Потому что нам нужно будет нормально раскласться в этой серии. Нужно будет добыть очень много будет дерева, потому что нам нужно будет второй этаж. Я, пожалуй, затарюсь сразу же дофига досок. Где-нибудь стак бревен, чтобы потом сделать 4 стака досок, чтобы второй этаж получился нормальный. Второй этаж, окна от плины есть. Еще, пожалуй, склад можно будет тоже сделать. Но склад должен быть внизу. Пожалуй. Хотя не. Когда это все дела мы сделаем, мы пойдем в шахту. Нашу шахту. Неплохо, как видно. Нормально. И, конечно же, это хорошо. Так, добываем все это. Нам нужно нормально будет все добыть. Стак бревен, потому что, для прокачки нам нужен стак. Это, конечно, нормально будет. Так что... Так, что, конечно, собирался делать? Я собирался сделать этот второй этаж. И, конечно же, мостик для рыбалки. И, конечно, дождаться ночи, чтобы убить пауков и добыть много лески, точнее, много паутины, чтобы сделать удочку. Это хорошо. Жаль, что в Майнкрафте нет таких шахт, где типа много паутины и там пауки ходят, как в террарии, там есть такие штуки, где там логово пауков, там много паутины и пауков много. И это очень хорошее место пофармить паутину. И потом, если костей набрать, если сходить
в храм скелетона можно набрать нормально, так дофига всякого лута. Это нормально, лут хороший, ну и все хорошо. Все, пожалуй, все, пожалуй, хватит. Идем, короче, делать второй этаж. Сразу же и крышу можно будет сделать. И, конечно же, вот эту вот фигню доделываем для начала. Раз, два, три, четыре. Блин, немного не так. Давайте еще раз. Раз, два, три, четыре. Еще раз, два, три, четыре. Так, костерчик надо сделать, костер. Костер обязательно нужно будет оставить 8 бревен. Нормально. На состояние, потому что... А зачем я оставляю бревна? Ну, для того, чтобы сделать... Блин. Чего? Вот щит. Вот же это невезуха. Ну ладно. Блин, места нет. А что у нас семена? Давай сложим еду. Семена какого-то там животного. Ладно. Короче, немного не получилось, но... Ну, так бывает. Ладно, давайте дальше. Доделать наш второй этаж. Так, теперь у нас не будет протекать крыша. Это сразу же хорошо. Конечно же, делаем вот такие вот штуки. Ну и, конечно же, не будем... О, пёсель. У меня нет косточек, жаль. Я могу приучить пёселя. Ну да, возможно. Так все и было бы. Я мог бы его приучить. Давайте сделаем нормальную лестницу. Не такую говно. Хотя и так нормально. Чё я тут такой фигню страдаю? Ладно, давайте дальше. Давайте, пожалуй, будем делать уже такую вещь, как окна. Ставим такие вот рамки. Тройные рамки. Вот надо делать. Чтобы... Нормально. А теперь вот так вот делаем. Такс. Угу. И много посередине ставим такие штуки. Ладно. Ну это типа окно. Окно здесь тоже будет окно.
Так. О, уже ночь. Ну, пожалуй, в ночь охотиться на пауков это так себе. Давайте уснем. Блин, ответ-то скрыто. Жестко. Шо говорите? Спишь. Ну, точнее же, мы возле деревни живем, так что есть жители. Ну, да, все подыхают. Ага. Ну и мы, конечно, такие живучие. Да, это нормально. А жителей не жалко, так что даже не плачу. Ну, не хватило немного. Пойдем опять. Опять нам придется идти добывать это дерево. Да что вы еще, блин, нападайте. Все равно отхватите таких же свизделей. Пожалуй, нужно будет сделать новый топор. А у меня камень есть. Я в сундуке вроде оставлял, но сколько, 6 штук оставалось. Может, я железо сделать? Хотя... Да, железный. На максималочке. Давайте сначала сделаем кирочку. Кирочку и топор такой сказал, иди нахер. Да, уж кирка намного лучше. Давайте парочку топоров таких сделаем. Чтоб уж наверняка прям вообще много добыть. Так, хрюшки. Тут волк был, да? Вроде волк хавает овцу, но пользы от этого никакой вроде бы. А нам еще вроде сколько понадобится. Стак? Хотя нет, тоже не стак. Меньше. Меньше стак. Сколько? 32. 32 доски. Дерево упавшее. Так. Чуть осталось. Так. Так, еще вроде бы сколько? Ну, еще много. Обрадовался раньше. Нам еще дофига нужно добыть. Так, ладно, еще потом шахту дофига нужно будет накопать говно. Еще глина нужна. Это пипец, это сделать. Из глины склад. Из глины можно. Чтобы было правдоподобно выглядело. Ладно, пожалуй, погоним. Так лучше будет. И погоним. Так. Так, для начала нужно будет костерчик поставить. Ну и нормально именно, а не как-то говняво. Так, теперь нужно будет опять же так же поставить. Так, вот сюда, вот так вот. Блин, не так сделал. Ну да, теперь нужно будет это все срубать. Так, и также вот поставить. Ну и, конечно, стоящий дуб. Угу.
А, пожалуй, здесь можно было и сиденье поставить. Пожалуй бы, да. Так. Во. А костер теперь поставить нужно. Вот и костер нормально. Еду пожарить можно. Ага, ну потом. Ну, дальше бурому все доски. Все в доски сделаем. Так. Так, факела есть, потом можно факела поставить во все вот эти вот говно. Вот все. Пожалуй, немного не учел, то нужно было оставить немного для более важных вещей. Так, первый наш хумана закончилась. Так. Я же у меня еще вот эти вот штуки остались. Нужно их бы и поставить. Пожалуй, да? Не шо, моя хамануха еще. Да, вот прям дым прямо до второго этажа доходит. Логически прям можно подумать. Так, еще где у нас хавка еще? Вот у нас есть. Вот сразу сейчас насечусь сразу. Нормально. Что у нас еще есть? Конечно же, нам еще нужно будет крышу сделать. Вот эту херню поставить. А так что опять придется топать до этого чертового леса. С этим топором. И добывать эту чертовую древесину. Да, еще у нас будет должна быть крыша нормальная, такая красивая крыша. Это тоже я сейчас буду делать, эту красивую крышу. Но зато это там выглядит красиво. И на втором этаже можно будет сделать зачаровальный стол, там книжные полки поставить. Ну, зачаровальный стол сделаю тогда, когда, короче, ну, когда рак с неба бухнется. Ну, короче, когда алмаз найду. Но это, наверное, еще будет не скоро. Потому что алмазы, они настолько редкие, что... Ну, то, что как-то так, он редкий, и все, типа, одним словом, так. На самом деле, хотя бы будет дом нормальный, не то, что как у бомжа какого-то. Вот даже у бомжа, наверное, будет приятнее дом, чем у меня. Давайте сделаем побольше вот таких вот плит. Так. А как я буду подниматься? Пыньк. Ладно, вот так вот. Там вот все будем срубать, когда будем возвращаться обратно. Так вот, раз, два, три. Блин. На. Полсердечка так сбрасываю. И ломаю себе. Сейчас бухнулся бы. Ага. Вот что мы имеем. Да, придется вот это вот. Все счастье вот так вот обрыгать.
Ага. Здрасте. Я пришел добыть дерево. Вы не против, если я добуду штучки 2? Ой, о, даже дом можно сделать. Так-то реально, здесь можно даже дом сделать. Просто лазишь и берешь то, что тебе нужно. Сейчас главное допрыгнуть до вон своего места назначения, где я живу. Хотя не, давайте, пожалуй, выставим один блок вперед. Я бы допрыгнул, но, пожалуй, нормально. А вот и ночь как раз, и мы вот на этой ночи будем убивать. Вот, блин. Пожалуй, щит можно будет положить сюда, то что мне мешает. Да ёб туда и, блин, можно нормально ставить. Чё за... Вот я наконец-то, я уже достроил это чертову говно. Вот теперь нужно как-то вот аккуратно будет пуститься по этим вот блокам. Так, вот, все готово, вот. Все готово, вот, все сделано. Дом весь построен, почти полностью сделан. Надо только будет факелов побольше сделать. Ау. Блять. Ты в жопу. Да. Вы задрали. Ага. Ладно, не будем им, короче, мешать. Запремся в доме. Да, конечно, тут у нас еще одни гости. Здравствуйте. Я вас тут не звал, так что идите, знаете куда. Куда знаете, куда идите. Нормально, идем на второй этаж. На втором этаже у нас чуть-чуть так более урянину. Нормально, вот поставили. Эй, вы там, блин, дебил. Ладно. Где пауки? Вот паук. Блин. Да блин. Иди в жопу. Да срани. Да блин, уровень сложность легко, а тут, блин, мобов больше, чем на сложности. Блин, сложно. Тут откуда? В жопу. Короче, уходим, нахуй уходим быстрее. Все, иди нахер. Ага. Ой. Ладно, пожалуй, вот. Все, удочку сделал. Нормально, но я забыл мод сделать. Пожалуй, это можно будет закончить. Кому понравился видеоролик, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик.
А с вами был Флэю. Всем удачи, всем пока-пока.